Всем привет! Долго искали в интернете, хотели переоборудовать свой ПАЗ под двигатель МАН, дизель D0824. Вот, в интернете ничего такого не нашли, значит, решили переоборудовать, как уже сами получится. И, значит, вот по итогу решил снять сам видео, может кому-то будет в помощь, может кто-то что-то мне подскажет еще. Вот, было бы интересно прочитать комментарии. Значит, вот двигатель. Значит, посадили его на раму ПАЗа, приварили вот такие вот, значит, ляпухи сюда, прямо к раме. Это вот передняя, потом покажу задние еще. На родные подушки посадили двигатель. Значит, двигатель, сразу начну с этого, двигатель рассчитанный под бортовую систему 24 вольта. Мы его решили не переделывать машину, а переделать именно двигатель. Поэтому поменяли генератор, поставили на 12 вольт. Генератор от Audi взяли на разборке, не знаю от какой именно модели. Вот, но он тоже Bosch и почти подходит. Все там, ну, шкив поменяли, там рассверлили немножко, там втулочки повытачивали, ну такое. Ну, в общем, стал он сюда хорошо, более-менее. Значит, поставили дополнительный дополнительный аккумулятор. Его перевели, значит, стартер остался 24 вольта, его перевели, значит, на два аккумулятора, один из которых дополнительный, там дальше стоит ВК-30, дает дополнительную зарядку на дополнительный генератор, этот аккумулятор, значит. Поставили вот воздухоочиститель с двигателя СМД, не знаю какой именно, сельхозтехники какой-то. Вот такой вот он, большой, тоже хороший. Два фильтра внутри стоит, все вот через вот такую вот гофру подсоединились. Ну вот это бачок от гидроусилителя. Бачок родной пазовский, значит, мы переделали под вот такой вот кронштейн, его там немножко там удосконалили под себя, и нормально. Значит, гидроусилитель тоже переделали под обычный гидравличный шланг, тоже сельхозтехниковский. Вот. Штуцера переварили, значит, и все у нас подошло 2,5 метра, нормально. Подсоединилось все. Значит, дальше что? Это кусок рамки подмоторной. Варили сюда, значит, поставили распорку поперечную. С этой стороны что тут еще такого видно? Могу рассказать о том, что, значит, если отсюда вот так вот видно, значит, выхлопные трубы тоже остались пазовские, только вварили кусок трубы. Кусок трубы вварили, туда сделали переходнички. Не знаю, как показать, чтобы было лучше видно. Сделали переходничок, значит, такой под две трубы. Вот там видно две трубы и переходник такой. Две трубы достаточно вроде бы ему, не знаю, ну, пока не ездили.